Запитання, як коли ви працюєте під прикриттям так, метод маски, так, як не видати в собі журналіста? Ну тут навіть великої якоїсь акторської майстерності не потрібно. Просто, просто ти зливаєшся з натопом. Багато не говориш, а не дивишся в очі, не дивишся під ноги, не почуваєш себе в той же час сковано, про щось розмовляєшся, пару фраз перекину, більше запитуєш, ніж розказуєш, але запитуєш якісь такі банальні речі. Якщо стоїть вибір, допомогти чоловіку або зробити свою роботу. Вот в дана ситуація, ваше міння, що потрібно зробити? як поступити. Насколько эта помощь будет квалифицирована, из этого нужно исходить. Например, у меня был такой случай вот в 2008 году, город Горе, бомба, то есть бомба упала, там 500-килограммовая бомба упала на горе. И вот мы приехали, то есть мы были в этом центре города и просто искали там, где будет дым. Ехали на дым, снимали, мы приехали, вот буквально там... Тела мертвые, и там была единственная живая женщина, которая тянула руку. Вот. Но я ей не помог, к сожалению. Хотя, в принципе, насколько бы... Я снял ее. Это, ну, это довольно-таки известный кадр. Если бы я, я, я помог, вряд ли бы я не владею этими навыками, тем более по после бомбежки, когда люди там, я не знаю, что с ним происходит. По возможности. Дуже багато залежить від ситуації. Скажімо так, в ситуації, коли ти не володієш навиками, воно морально легше, тому що навряд чи ти надасиш якусь кваліфіковану допомогу. І, думаю, передати ці кадри, як би це не звучало банально, а передати ці кадри, щоб їх побачили, це думаю, що теж дуже важливо. Легша ситуація, коли у нас, наприклад, в Сараєво була ситуація, була знімальна група, наш кореспондент, який зараз загинув дуже відомий у світі, Курт Шорк, і оператор. А оператор продовжував знімати, а Надавав допомогу. Тобто, в, в, тоді було, це, це був ідеальний варіант. Якщо, наприклад, ми маємо ситуацію, де працюють рятівники, де є багато там постраждалих, але є медики, є цей, я не полізу в ситуацію. Бо, по-перше, е не факт, що я їм не буду заважати. А по-друге, Знову ж таки, показати це теж є дуже важливо. Якщо ситуація складеться, в мене такої ситуації не було, коли е, є поранена людина, і тобто, в мене була один раз ситуація, але вона не була пов'язана з роботою, тому достатньо було надати кваліфіковану допомогу, і завдяки знову ж таки. Навикам з цього тренінгу я її зміг надати. Але якщо ситуація буде коли або, або, і, і я розумію, що зрозумію, що я зможу людину врятувати чи втратити, і чи зможу щось зняти, я буду рятувати людину. Єдине, що мабуть, я поставлю камеру на загальний план і включу включено той час. центр міста такий, знаєте, маленькі дома, одної і журналисты держались группой фотографов, Это была звездная группа. Это Джеймс Нахвей, Дэвид Тюрли. Это лауреаты пулицеровских, World фото всех премий. Мы держались вдоль стеночки, боясь перейти улицу, потому что снайпер стрелял вдоль улицы. И местная жительница с ведерком вышла за водой. Воды нет, она пошла на речку за водой. И, может быть, снайпер нас видел, может быть, еще что-то. И он решил сделать нам фотографию. Он выстрелил прямо ей в голову. Она упала, естественно, женщина в ведро покатилось, и звездные журналисты, они первое, что сделали, они бросили свои камеры и бросились к этой женщине, чтобы оттащить ее в более безопасное место. Они ее несли, а в это время один из их коллег сфотографировал, как они несут эту женщину. И потом он выставил, поставил эту фотографию в свою западную редакцию. И мы жили все в одном помещении, и тут звонит его вице-президент компании и говорит, Почему ты сделал эту фотографию? Он говорит, ну вот же такие звезды ее несут. Ты меня не понял. Почему ты не помогал нести эту женщину? Мы эту фотографию использовать не будем. Ты стоишь на неправильном пути. Подумай над этим. Он потом долго очень передо мной как бы там выливал свои слезы, говорит, ну там же как бы я бы, мол, и так хватало людей. Ну вот это запомнилось на всю жизнь. Um, в принципе, возникает ситуация, когда вы делаете свою работу. И no, естественно, когда вы сталкиваетесь с подобной ситуацией, когда вы видите смерть на глазах другого человека, это память никогда не исчезнет. Если у вас действительно есть какая-то медицинская подготовка, действительно, борской помощи вы сможете помочь этому человеку. Если у вас нет такой подготовки, вы должны просто другую помощь предоставить очень быстро. Я прекрасно понимаю, It's easy for somebody to sit очень легко кому-то говорить, сидя в офисе, что вам надо было сделать так или так. Но в данном случае это человек уже не понимает, сам человек находится на место события. Если мораль ваша высока, вы просто поможете этому человеку. Отбросите камеру в сторону, <свяк> как было сказано.